привет, с вами Маша Котик. Мяу-мяу, кис-кис, с вами Персик. Всем кис-кис, с вами Шустрик. Всем мяу-мяу, я кошка Мура. Я очень добрая. Из своих сыновей Шустрика и Персика я люблю больше, чем себя. Также у нас кошечка Багира. Всем здравствуйте! Я Багира, самая умная кошка в этой семье. И у нас сейчас приветствие проведет пес Буржик, всеми наш любимый пес Буржик. Хаюшки, всем ребятам, подписывайтесь на наш канал, нажимайте на красную кнопочку подписаться и не пропускайте наши новые ролики. Ну а мы приступаем. Ну раз мужик пришли ко мне, факты будут обо мне. И да, факты. Обо мне факты будут такие. Так, первый факт. Я родился 8 июня 2009 года. На час я младше Маши. Да-да. Это очень интересный факт. Я по знаку зодиака близнецы. Я очень люблю вкусную пищу. Никогда не любил полезную пищу, поэтому люблю есть булочки. Ну, только по праздникам. И фастфудики. Ну, еще косточки, потому что они укрепляют косточки. И теперь давайте так, перейдем к коту Персику. Я родился 7 марта, перед 8 марта. И мой брат Шустрик со мной иногда находит общий язык. Но мы с ним иногда играем, но он иногда меня, когда я не слушаюсь, он меня иногда может ударить лапками. Также по знаку зодиака я рыбы. Так, я могу сейчас уйти. Давайте быстрее свои факты. Провод какой гладенький, так и хочется в него полазиться. Так, факт обо мне. Так, я родился 21 апреля, и по знаку зодиака я телец. Да, я, конечно, не пью, редко пью воду, но когда мне надо попить, то я пью ее в самых экстремальных местах. А теперь мы переходим к кошке Муре. Стоп, это камера, что ли? Ой, извините, я не готова. Так, я спать хочу, ну поведите вы к Багире. Ну, ладно. Что-то происходит. Ладно, Багира, дрыхнет Мура, ничего необычного. Ой, ладно. Уж я расскажу факты. Я родилась 9 марта. И да, мне 9 марта будет день рождения. Мне будет исполняться в следующем году 6 лет. И да, если вы слышите посторонний звук, это там делают, все чинят, пилят и режут так. Кто там? Может, к Багире уже быстрее перейдете? Конечно, перейдем, конечно. Багира, может, к тебе перейдем? А? Да не хочу я. Вон, лучше к Персику. Бабушка, я уже рассказывал. Нет, ты не рассказывал, внучочек. Я рассказывала, я уже по-другому. Ой, рассказывал, ну ладно. Я родилась 3 августа. Нет, точнее сентября или августа. Нет, сентября. Я по знаку зодиака Весы, Скорпион или Дева? Напишите мне в комментариях. Хочу проверить тестирование, насколько хорошо вы знаете знаки зодиака. Мяу. Следим за Шустриком. Только тихо, не спокойно, чтобы он нас не заметил. Видите, пометил. Это очень интересная игра. Шустрика, смотри за котом. Пацучок, смотри, спрячемся, блин. Он тут
видит. Он смотрел, ребята. Он смотрел. Даже опять смотрел. Ладно, подождем несколько минуточек. Секундочек. Раз, два, три. Нет, будет 3 секундочки. А для вас это пройдет. Для вас пройдет 3 секундочки. Для меня это очень много времени. Прошло 10 минут. Смотрите, у нас есть шустрик. Заметник. Подойти к нему. Спрячемся. Нужно ждать. Мы чуть не спалились. Это железная палка какая-то. Потянули шину, прикопаем ее. Так, аккуратненько. Ой, не смотрел. Для вас опять пройдет 3 секундочки. Для вас опять пройдет 3 секундочки. Для меня это 10 минут. Ребята, сейчас вы смотрите. Смотрит. Так, сюда. Сюда спрячемся. Ладно, наш шустрик уже спалил, и мы можем теперь не разговаривать. Больше шепотом. Ты что, испугался? Испугался? Кого ты испугался? Вот у нас, кстати, шустрика в лапочке нету. Кто не знает, вот он лишился лапы. Пришел домой без задней лапы, ему уже сделали операцию.